Вот взял пластину, так как не нашел основания опоры для этих труб. Взял пластину, сварил шибером, промазал герметиком специальным печным и места сварки шов. И вот сейчас подрежу кирпичи под эту пластину, чтобы ее притопить немножко. Ну, продолжу дальше. Здесь уже ставлю из кусочков кирпича, потому что кирпич последний, докупать уже не хочется. Как бы, ну, тут и не принципиально. Потом закроется все это таким портальчиком сверху. Вот так вот.